Это тут не очень. Ты что, супер! Я бы эту выложила. Правда? Конечно. Если бы она была бы плохая, я бы тебе сказала. Мы с тобой подруги. Да, а давай всегда будем говорить друг другу только правду. Даже если обидно. Давай. Девочки, на примерку. Костюмы готовы. Ну как? Тебе сказать правду? Конечно, на правду ведь не обижаются. Конечно. Тем более мы с тобой подруги. Угу. В этом костюме ты выглядишь ужасно. Ты ведь не обиделась? Нет. Ты тоже можешь мне сказать правду. Я не обижусь. Угу. Ну и пишешь ты, как курица лапой. Не обиделась? Нет. В лесу родилась елочка. А голос у тебя противный. Такой тонкий, будто комар летает. Ты ведь не обиделась? Нет. Знаешь, а взгляд у тебя такой грустный и бессмысленный. Как будто вот-вот расплачешься. А ты вечно хихикаешь. А ты конопатая. А ты ничего не запоминаешь. А ты вечно суешь нос не в свое дело. А ты вечно ноешь и истеришь. А ты все за мной повторяешь. А ты не имеешь своего мнения и вечно со всеми соглашаешься. А ты дура! Сама дура! Девчонки, ну вы чего? Я вас жду-жду, мы ведь на каток собирались. Да надоел ты со своим катком! Что ты вечно туда таскаешься? Хоть бы раз что-нибудь оригинальное придумал! Я придумал? Да, да меня ваш каток достал! Хоть бы кататься научились! Сами свои коньки и таскайте, фигуристки великие! Ну, может, лучше не всю правду иногда говорить. Процентов на 80. Согласна.